Привет, вы на канале Hard Reset. В этом видео покажу вам, как выборочно скрыть ваше описание профиля в Телеграме. Покажу вам это на примере и телефона, и компьютера. Итак, сверху всего нажму на 3 полоски. Далее настройки, конфиденциальность, пролистаем чуть ниже, о себе. Нажимаем на контакты и выбираем, кто наше описание никогда не видит и кто всегда видит. Далее сверху справа нажму на галочку, все сохраняется. Давайте теперь перейдем на компьютер. Итак, с компьютером все аналогично, сверху слева 3 полоски. Далее настройки, конфиденциальность, о себе и мои контакты. Далее уже из списка выбирайте, что вам у кого вам нужно либо забанить, либо разбанить. Если вам это было видео полезно, поставьте лайк, напишите комментарий и до новых встреч.